Здравствуйте, мои дорогие. Значит, я сегодня вам дам очень интересную тему, дам таксокороз. Это паразитарное заболевание, очень интересное заболевание, антропозоонозное, то есть им болеют и животные, и люди. Вот. Очень яркий пример паразитарных заболеваний, очень интересная в патогенезе, очень интересная в клинической картине. Вот. Значит, я Игорь Кауфман, врач-терапевт, врач-паразитолог, нутрициолог, гомеопат. Я в основном занимаюсь лечением тяжелых больных, ну, я и моя клиника под моим руководством. Вот. Это аллергические заболевания, это заболевания аутоиммунные и онкореабилитация. Также мы берем любых больных, значит, с терапевтическим спектром любых заболеваний. Все, поехали о таксокорозе. Вот таксокара, головной ее конец. Вот такая она нежненькая. Она имеет примерно 10 сантиметров, 15 сантиметров реже в длину. Перед вами красавица, замечательная таксокара, кошачья. Видите, вот такие вот у нее характерные ушки, вот такой у нее полупрозрачный, вот такой розоватый цвет. Вот, живет она в кошках, еще есть собачья таксокара, она относится к круглым червям. И это, можно сказать, самый распространенный паразит животных. Не бывает животное, если оно выходит на улицу, не сидит все время дома, его не оберегают, не проводят постоянную дегельминтизацию, ни одно животное не может избежать заражения, потому что он даже с мочой выделяется. Вот собака подошла к дереву, понюхала его, и она уже заражена, потому что там полным-полно. Также щенки заражаются внутриутробно, вот, и ее яйца очень устойчивы во внешней среде, долго сохраняются. В общем, таксокарой поражены все домашние животные, имею в виду кошки и собаки. Вот, и на каждой шерстинке этих животных сидит обязательно несколько, значит, яиц таксокар, потому что животные разлизывают, когда моются по шерсти все это дело, и когда, конечно, мы погладим это животное, или дети наши погладят, они моментально заражаются. Также песочницы детские, значит, детские сады, допустим, если один ребенок, если ходят кошки и собаки, даже один ребенок заразится, значит, начинается заражение всех. Вот характерное яйцо таксокары. Посмотрите, какая мощная оболочка. Ну, таксокара это, можно сказать, собачья аскарида или кошачья аскарида. То же самое, что у человека аскаридоз. Такая же очень прочная у аскариды оболочка на яйце. Вот таким вот яйцом, оно, конечно, микроскопическое, вот таким яйцом мы заражаемся. Вот когда у собаки очень много таксокары, они не помещаются в кишечнике, они начинают выходить наружу. Вот вам типичная картинка таксокороза. Вот они ползут, видите? Они тоньше человеческой аскариды, меньше по размерам. Вот, но тоже достаточно длинный крупный паразит. Она имеет вот такие губки характерные впереди. Она вот так вот на чашке Петри скручивается вот в колечко. То разворачивается, то скручивается в колечко. Геогельминт, то есть его яйца попадают, значит, в почву и опять заражают тех же самых животных, в том числе и человека. Она обязательно проходит цикл через почву, то есть называется геогельминт. Она не смогла расстаться со своим, значит, с почвой, где, в общем-то, они все круглые черви зародились. Очень интересный, значит, фотография, выход личинки из яйца, видите? Личинка маленькая. Вот. И если эта личинка попадает, ну, если яйцо попало, значит, в кишечник животного, начинается обычный цикл. Она внедряется, эта личиночка, через стенку кишечника, через кровеносные сосуды, блуждает по организму, значит, ищет в основном легкие. Она должна попасть в легкие, полинять там, поползать там, пожить там немножко, набраться кислорода. Вот. Потом в результате того, что она там проживает, значит, возникает кашель. Она отхаркивается в рот и заглатывается уже личинка в кишечник, где очень быстро вырастает до взрослой половозрелой формы. Вот. Самки и самцы у них очень отличаются друг от друга, то есть они не гермафродитные. Организмы, у них есть мужской и женский пол. Значит, личинка живет в крови человека, постоянно там плавая и оседая в разных органах и тканях, самых разных, каких хотите, в том числе в щитовидной железе, вызывая там очаги воспаления. Вот. В лимфоузлах, в общем, во всех органах и тканях она может жить. И живет около 10 лет, не превращаясь в организме человека во взрослого паразита. Почему? Потому что условий для превращения нет. Так она в личинке и живет очень и очень долго. То есть в организме человека таксокара размножаться, давать потомство или продуцировать яйца она не может. Посмотрите, собаку вырвало глистами. Огромное количество глистов бывает у собаки в кишечнике. Вот, ее просто вырвало. Они залезли в желудок и собаку вырвало. Вот, пожалуйста. Очень такая явная фотография. Известны два вида таксокара. Я уже вам об этом сказал. Таксокара канис. Это у собак. И таксокара мистакс. Это у кошачьих. Еще есть виверовые, так называемые. Вивера еще есть у них свой паразит. Ну, вивера в нашей стране не живет. Вот, поэтому, значит, таксокара канис и таксокара мистакс. Яйцо таксокары быстро созревает в почве. Всего на это уходит 5 дней. И попадают в кишечник человека, из них личинки выходят размером очень маленьким, всего 0,1 мм. Кишечник человека для них не является никакой преградой. Они быстро перфорируют его. У них, как и у личинки аскариды, есть такой хитиновый носик, и она делает такие вот сверлящие круговые движения, очень быстро перфорирует сосуд, сначала кишечник, потом сосуд. И разносится по всему организму. Значит, самое их излюбленное место — это печень, легкие, глаза, селезенка, скелетные мышцы и головной мозг. Конечно, эпилепсия, ранние эпилепсии у детей очень часто связаны с таксокорозом, так я вам хочу сказать. Когда мы с удовольствием берем детей с эпилепсией к себе,
Вот, потому что чаще всего мы находим или личинки аскарид, или личинки таксокар. И когда мы это все убираем, на это уходит всего 30 дней, вот мы можем спокойно, значит, сказать, что ребенка больше не будет. Они просто уже после первых там 3-4 дней дачи специальных препаратов, они уже начинают погибать, прекращаются приступы. Огромное количество их таксокар выходит во внешнюю среду. Сегодня нет человека, не подверженного риску заражения. Инвазионные яйца обнаружены в 42% проб почвы, а в местах придомового выгула собак и кошек в 80%. Вот. Но сегодня какая-то такая странная ситуация сложилась. Я вам как паразитолог об этой ситуации расскажу. Значит, никто не думает, что у него есть паразит. Вот у соседей, да, у знакомых, да, может у родственников реже. Вот. А вот у нас паразитов нет. На самом деле, на сегодняшний день, я вам скажу, 100% населения являются носителями личинок таксокар. В большей или меньшей степени. Собаки, кошки, во дворах, подъездах, в наших квартирах. Значит, кругом значит, невозможно уберечься от этого. То есть нету возможности избежать заражения. Какие бы вы там ни принимали меры, значит, по соблюдению, значит, чистоты. А если у вас в доме живет, допустим, собака, гуляет каждый день во дворе, где находятся другие собаки, валяется на зараженной земле, все обнюхивает и облизывает, потом приходит домой, целуется с вами, а вы все время гладите ее, а дети. А мало того гладим, мы еще с ними в засосы целуемся с этими собаками. На шерсти практически всех собак и кошек находятся инвазионные яйца, а есть еще детские площадки, парки, скверы, дворы, дети всегда заражены таксокарозом. Я еще вам больше скажу, если у ребенка возникла аллергия, да и у взрослого тоже, а если возникла аллергия, значит пишите таксокароз. Равно паразитоз, равно таксокароз. Таксокары самые главные возбудители, или, как бы вам сказать, провокаторы аллергических реакций в организме. Личинки таксокар могут разноситься мухами, тараканами, другими насекомыми. Личинки паразитов могут передаваться щенятам до рождения. Через материнское молоко щенкам. Если у пса когда-либо были данные черви и производилось лечение, они могут по-прежнему носить спящие личинки в своих тканях организма, в лимфоузлах, значит, в других тканях, которые могут ожить и передаться детенышам. Путем проглатывания фекалий или почвы, которые заражены личинками. Если особь съест зараженное животное, крысу, мышь, птицу, зараженные отходы крупного рогатого скота. Тараканы и дождевые черви также могут быть переносчиками заболевания, если попадут во внутренние органы собаки. Таксокара производит до 15 тысяч яиц в сутки, чрезвычайно устойчивых во внешней среде, меньше, чем человеческая аскарида. Человеческая аскарида 250 тысяч производит яиц за сутки, одна. А если их много, если их полный кишечник, представляете, какой объем яиц производится, значит, этими червями. Ну, таксокара поменьше, 15 тысяч. Вот крупная фотография, как личинка покидает яйцо. Смотрите, несмотря на крошечные размеры 0,1 мм, значит, болезнетворный потенциал таксокары просто огромен. В организме человека она так и не превратится во взрослого паразита и будет находиться в личиночной форме, как мы с вами уже сказали, около 10 лет. Значит, существует диагноз по МКБ-10, называется B830. Висцеральная форма заболеваний, вызываемых миграцией личинок гельминтов. Таксокароз. Из своей большой длинной практики, значит, ну, может быть, я с десяток раз видел такие диагнозы, хотя они у всех и у каждого, сплошь и рядом. Вот. И я что еще хочу вам сказать? Значит, нет человека не зараженного. То есть, когда к вам приводят ребенка, особенно с аллергией, особенно, значит, с поражением каким-то глаз, ушей, вот, с какими-то подозрениями онкологов, вот, вы задумаетесь о том, что это таксокароз. Дальше буду рассказывать. Итак, по форме он бывает висцеральный, глазной, кожный, неврологический, с поражением мышц, с поражением щитовидной железы, с поражением лимфатических желез. По степени тяжести легкая, чаще всего среднетяжелая и тяжелая форма. У нас привозят детей с тяжелыми формами таксокароза. По характеру течения острая, хроническая, рецидивирующая, непрерывно рецидивирующая. Понятно, что источник инвазии собаки и кошки. В одном грамме фекалий зараженного животного содержится до 15 тысяч яиц. Человек не имеет эпидемиологического значения никакого, так как в его организме таксокары не заканчивают свой цикл развития. Человек является для них биологическим тупиком. Тем не менее, 10 лет они в нем проживают. Таксокароз характеризуется полиморфизмом клинических проявлений. То есть, собственных симптомов он таких, как таковых, не имеет. Самый такой важный симптом — это все-таки аллергия. Но есть и другие симптомы. Посмотрите сюда. Интоксикация, хориоретинит, экзантема. Вообще ставит всех в тупик. Откуда взялась экзантема? А вон они через сосуды начинают пролазить, вызывают маленькие очень кровотечения, такие популезно-точечные высыпания. Вот. И посмотрите, проценты написаны, как часто бывает экзантема, как часто бывает синдром интоксикации. Легочной синдром, тоже нередко. Вот. Чаще всего, если говорить о детях, это астма. Вот. У взрослых она уже превращается в обструктивный бронхит. Гепатомегалия, еще чаще. Неврологическая симптоматика, судорожный синдром, параличи, эпилепсия. Суставной синдром, абдоминальный синдром. Боль в животе, тошнота, изменение аппетита, неустойчивый стул. Это считается абдоминальный синдром. Эозинофилия практически у всех больных. Чтобы поставить правильный диагноз, значит, нужно что сделать? Нужно сдать анализ на эозинофилы. Эозинофильный катионный белок и иммуноглобулин И. Пишется как иммуноглобулин Е. Вот, правильно, И. У детей настолько она угнетает, таксокара, настолько угнетает иммунитет, что и настолько влияет, значит, на корешки ростковые крови,
что только у 30% детей мы видим эозинофилию. Только у 30%. Она токсокара своими выделениями, вот, они называются цистатины, она очень сильно угнетает производство эозинофилов, ну и других клеток крови. Там и очень часто бывает, что и анемия, и много других различных изменений. Стадии патогенеза: инфицирование при попадании зрелых в пищеварительный тракт человека, миграция, проникновение личинок в кровоток через слизистую оболочки кишки и диссеминация их в различные органы и ткани, формирование различных вариантов поражения органов и тканей. Во время миграции личинки травмируют ткани, вызывая геморрагии, некрозы, воспаление или воспалительные изменения, сенсибилизацию организма своими антигенами и как следствие развития гипериммунных реакций или гиперактивных реакций замедленного и немедленного типа. Развитие диссеминированного эозинофильного грануломатоза. В местах внедрения образуются гранулемы, которые окружаются фиброзной тканью, что ведет к гибели паразитов со временем. Именно гранулемы ставят в тупик многих врачей. Пациентов отправляют к онкологам для уточнения диагноза. Ну а там, как всегда. Кстати, за всю свою трудовую жизнь я ни разу не встречал. Ну, может быть, там кто-то когда-то сдаст анализ на паразитоз, увидит, что там есть антитела. Вот. Но чтобы это было какое-то конкретное, целенаправленное лечение токсокороза. Висцеральный токсокороз является самой частой формой. Это до 90% случаев заболеваний. Это синдром интоксикации, субфибрильная лихорадка, снижение аппетита и недомогание. Видите, никаких таких вот конкретных, вот направленных на таких вот выраженных каких-то вот симптомов токсокороз не имеет собственных. Вот он как бы все время подделывает себя под другие заболевания. Лимфаденопатия, лимфоузлы болезненные, подвижные, бывают без воспалительных изменений, бывают просто увеличенные. Вот, поражение респираторного тракта, обструктивный бронхит, малопродуктивный кашель, ночное время, приступы удушья, признаки дыхательной недостаточности, поражение желудочно-кишечного тракта, боли в животе неопределенной локализации, метеоризм, флатуленция, рвота, диарея. Опять никаких конкретных симптомов нет. Гепатомегалия, вот тут надо уже задуматься. Грозный очень симптом. Сопровождается желтухой и гипертрансферазомией. Гемограмма, лейкоцитоз, снижение гемоглобина, повышение СОЭ, эозинофилия от 20 до 85%. При биохимическом исследовании мы видим гипопротеинемию и гипергамма-глобулинемию. При миграции личинок токсокар в головной мозг выявляются признаки поражения центральной нервной системы в виде различных неврологических нарушений, проявляющихся в изменении поведения: гиперактивность, затруднение при чтении, нарушение внимания. Токсокороз не имеет собственных симптомов, еще раз повторяю, и в официальной медицине почти никогда не диагностируется. Причину выявить очень сложно, а диагнозы ставят самые разные. Существует так называемый глазной токсокороз. Когда мало личинок, они могут попадать в глазное яблоко. И течение болезни от нескольких месяцев до нескольких лет. Клинически глазной токсокороз проявляется в виде косоглазия, снижения зрения, лейкореи, абсцесса в стекловидном теле, неврита зрительного нерва, кератита. Практически всегда токсокорозом в основном поражается только один глаз. Но мне не встречались люди, у которых бывает поражено два глаза. Вот такое вот зуд, высыпание на коже, типичная картина токсокороза. Значит, и противоаллергическое лечение на токсокороз совершенно не влияет. На этой табличке, значит, мы представляем вам диагностическую ценность в баллах. Пятибалльная шкала. Видите, нигде нету, кроме эозинофилии, нигде больше никаких других явных таких. Ну, четверка, если лейкоцитоз, увеличение СОЭ 4, вот, а все остальное 3-2% диагностическая ценность. Когда вот это все сопоставишь, можно, конечно, ну, кто эти таблицы смотрит, кто их сопоставляет. Никто на самом деле этого ничего не делает. Ставят самое главное, ставят диагноз. Вот, ну, допустим, высокая СОЭ. От чего? Где-то воспаление. Или эозинофилия высокая. От чего? Никто не знает. Вот. А вот когда все вот это вместе посмотрите, табличка лежит перед врачом, если у него интегративная направленность, если у него интегративное мышление, вот, интегративное лечение, он не может на это не обратить внимания. То есть он по совокупности признаков сказать, скорее всего, у вас, значит, гельминтоз. Вот, если присутствуют явления такие, как нарушение центральной нервной системы, значит, ну там уже вообще все понятно, и пошлет вас провериться по методу Шиллера. Даже в лабораторию вас не пошлет, потому что антитела на токсокару бывают очень нечасто. Теперь патогенез немножко посмотрим. Заражение человека происходит при попадании инвазионных яиц токсокар в кишечник. В проксимальном отделе тонкого кишечника из яиц выходят личинки, которые через слизистую оболочку проникают в кровоток, затем заносятся в печень и правую половину сердца. Попав в легочную артерию, личинки токсокар продолжают миграцию и переходят из капилляров в легочную вену, достигают левой половины сердца и затем разносятся кровью по разным органам и тканям. Мигрируя, они достигают места, где диаметр сосуда не пропускает их уже, он уже сосуд, чем их маленькое тельце. И здесь личинки токсокар покидают кровяное русло, а всегда они очень хорошо ориентируются, где они находятся, личинки. Если они туда в капилляр попали, в котором уже дальше выхода нет, ну что, нужно выйти в орган, выйти в паренхиму органа, клеточной матки, клетки. Оседают в печени, легких, сердце, почках, поджелудочной железе, головном мозге, глазах и многих других органах и тканях.
В основе лежит патогенез, в основе его лежит аллергические реакции, которые развиваются по замедленному или немедленному типу с системными проявлениями. То есть поражаются практически все ткани. А также нарушения в работе иммунной системы. Видите, что вытворяет маленький листик. Маленький, еще и не самый страшный из всех остальных, если покруче паразит. Токсины паразита, попадая в организм, взаимодействуют с клетками иммунной системы, макрофагами и Т-лимфоцитами. В результате запускаются сложные процессы, которые приводят к повышению в организме иммуноглобулина И. В свою очередь, иммуноглобулин И способствует высвобождению из тучных клеток, иммунных клеток соединительной ткани базофилов, биологически активных веществ, вызывающих аллергическое воспаление, медиаторы иммунного воспаления, гистамин, брадикинин, многие другие. Они устремляются в очаг иммунного воспаления, которое имеется практически во всех органах и системах, коже, суставах, сердце, легких и так далее. Наиболее важные медиаторы иммунного воспаления являются гистамин, фактор, усиливающий движение эозинофилов. Клиника. Для клиники токсокороза характерно тяжелое, длительное и рецидивирующее течение, полиморфизм клинических проявлений, обусловленный миграцией личинок токсокар по различным органам ткани. При заражении большим количеством личинок обычно развивается висцеральная форма болезни, проявляющаяся рецидивирующей лихорадкой. Температура чаще субфебрильна, повышается днем, часто повышается вечером. Легочным синдромом, стойкой и длительной эозинофилией, увеличением размеров печени, болями в животе, тошнотой, рвотой и диареей. При поражении мозга отмечаются признаки поражения центральной нервной системы в виде конвульсий, эпилепсии или эпилептических припадков, порезов и параличей. Примерно у 32% больных болезнь сопровождается разнообразными типами высыпаний. На коже имеется в виду. Обследование на токсокороз детей с диагнозом экзема, проведенное в Нидерландах, показало, что среди них 52% имеют очень высокие титры антител к токсокарам. Ведущая роль принадлежит иммунологическим реакциям организма в ответ на инвазию. Экскреторно-секреторные антигены личинок оказывают сенсибилизирующее действие с развитием реакции немедленного и замедленного типа. При разрушении личинок в организм человека попадают соматические антигены личинок. Аллергические реакции проявляются отеками, кожной эритемой, увеличением резистентности дыхательных путей к вдыхаемому воздуху, что клинически выражается развитием приступов удушья. В аллергических реакциях принимают роль тучные клетки, базофилы, нейтрофилы, но основную роль играют все-таки эозинофилы. Пролиферация эозинофилов регулируется Т-лимфоцитами при участии медиаторов воспалительных реакций, выделяемых сенсибилизированными лимфоцитами, нейтрофилами, базофилами. Образующиеся иммунные комплексы привлекают в очаг поражения, опять же, эозинофилы. Возникает эозинофильная гранулема. Вокруг личинок токсокар кумулируются сенсибилизированные Т-лимфоциты, привлекаются макрофаги и другие клетки, формируется так называемая многослойная паразитарная гранулема. Ну и сделаем выводы, что токсокороз — это длительно протекающая инвазия до 15 лет, характеризуется полиморфизмом проявлений. Диагностика токсокороза на сегодняшний день затруднена, потому что стандартные реакции, значит, где мы пытаемся найти антитела, практически никогда не дают результата. Токсокороз явно есть, а анализы показывают, что нет. Это ставит врачей, которые привыкли видеть, значит, диагнозом лабораторным, это ставит их просто в тупик. Значит, поэтому токсокороз относится к скрытым инвазиям. Из-за своего большого распространения и невыраженности собственных симптомов, их просто нет, этих симптомов, они прикрываются симптомами других заболеваний. Значит, можно считать это заболевание, значит, самой настоящей загадкой и самым настоящим, значит, таким паразитозом в виде нераспознанных диагнозов. Мы говорим, это чемпион нераспознанных диагнозов. Он часто имитирует гранулематозные проявления во внутренних органах и подозрения на онкологический процесс. Многие дети и многие взрослые также, когда у них большие гранулемы, значит, понятное дело, когда большие гранулемы, значит, там вмешиваются онкологи, и дальше все идет по накатанной. По какой накатанной, вы все прекрасно понимаете. Все, ребята, наша сегодняшняя кратенькая лекция о токсокорозе закончена.